конечно, пели песни без слов, когда слова и ноты пропадали где-то, а в природе творились чудеса, и жизнь казалась не спета, не допета. Так бывает, для жизни нету слов. Мелодию свою найдите в летящем зное лета, или в пламени мороза и в снегах ветров. Найдете, что вас согреет без поиска ответов, что жизнь вам дана одна и нет другой. Вы молодой или пожилой, в богатстве ли, в роскоши живете, потомки все поделят в памяти земной. Если хреновая нынче погода, а завтра будет еще хуже, включите Сергея Чикалина и бегите по нотам, как по луже. Проснетесь, беды все ушли туда, откуда и пришли. Жизнь, она же непростая, нам по жизни часто чужая. Довериться ей где и как спросил у судьбы своей чудак. Судьба спросила: ты откуда? На земле такое чудо. Видишь, елочка растет, а вблизи вдали не видно леса.